Дорогие опасцы, к сожалению, на сегодняшний день выявилось 20 новых случаев заболевания коронавирусом. Всего по району насчитывается порядка 31 случая, подтвержденных данным заражением. Из них 8 человек находятся на лечении в городе Казань, остальные 23 проходят амбулаторное лечение. Ситуация, я скажу, непростая, может быть даже в каком-то роде сложная, но основная масса заболевших – это семейные очаги. И, как правило, если один член семьи заразился, то, соответственно, все остальные тоже заражаются данным заболеванием. И также группы, проводившие какие-то совместные досуговые мероприятия. Последствия массовых проведений майских праздников, пикников совместно с гостями и за пределами республики привело вот к этой сегодняшней ситуации. И сегодня на территории, кроме всего, еще находится порядка 300 человек. Это лица, приехавшие к нам с других регионов и городов, которые обязаны пройти двухнедельную самоизоляцию. Но, к сожалению, не все соблюдают данный режим, и выявляются случаи, когда появляются некоторые нарушения. С 12 мая, как мы все прекрасно знаем, это начало снятия ограничений передвижения. Но, несмотря на это, я просил бы не расслабляться. Максимально нужно соблюдать все меры предосторожности. Это обязательно, конечно же, наличие маски, перчаток, соблюдение социальной дистанции. По-другому мы данную болезнь не победим. К сожалению, это так. Поэтому максимально просил бы всех жителей Апасского района. Особенно хочу обратиться к лицам пожилого возраста. Ограничиться на сегодняшний день, максимально ограничиться от всяких посещений банков, общественных мест. Для этого есть у нас службы социальной защиты, могут обратиться к волонтерам. Их у нас насчитывается в районе порядка 200 человек. И все обращения в магазин там, или в аптеке можно решить данным путем. Ну и, конечно, есть телефон горячей линии, по которым могут обращаться. Это 21 080. На сегодняшний день также хочу всем сказать, что в районе работает мобильная группа, в состав которой входят представители полиции, Росгвардии, а также исполнительный комитет Апасского района. Их у нас насчитывается 3 мобильные группы, которые будут по всей территории района объезжать и контролировать соблюдение данных мер. Я бы просил всех жителей Апасского района более серьезно отнестись к данной проблеме. Я прошу всех наконец-то включить голову, потому что только совместными силами и осознанными действиями мы сможем победить. Для нас каждый из вас дорог, и у нас еще много не сделанного. Берегите себя, своих близких.